Еще одна шуруповерка торговой марки Тритон Tools с ударом шуруповерт, никель-кадмиевый аккумулятор, два в комплекте, комплект сверл, глазок типа уровня, индикатор зарядки, аккумулятор 1,3 ампер часа, 18 вольтовый, два режима сверления, и закручивание 26 ньютон на метр и сверла до 25 по дереву, до 13 по стали и по камню. Чемоданчик. Тоже мой такой хорошенький чемодан довольно. Гарантийный талон. зарядное устройство с двух частей аккумулятор запакованный ручка ручка до шуруповерта и до, до дрели линейка и да комплект сверл и комплект бит чемодани есть хорошие защелочки на чемоданчику идут, будут служить. То есть они идут резиновые, из мягкого пластика. Шуруповерт. 18 вольтовый аккумулятор. Что там случилось? 18 вольтовый аккумулятор никель-кадмиевый, 1,3 ампер-часа. Время зарядки 1 година. Шуруповертик доволі увесистий для ручка. Переключатель скоростей два режима. Уровень. Тут і тут два індикатори. Соответственно, щоб можна було засверливаться як і в так і в горизонтальному режимі. 22 режима закручивания. І плюс один ударний режим. Тобто от молоточок, це означає ударний. Тобто, доволі класна річ Заміняє дрібку, підсівши акумулятор новий, треба зарядити. І індикатор, на якому в режимі, коли він не сівший, видно, наскільки він заряджений Щас не видно на екрані. Ну, сівший акумулятор. Ось тобто, Такий патрон доволі немаленький він, але для своїх целей. хороший вариантик. Обрезиненная ручка, довольно удобна в руке. Металевая частина редуктора. Сама трещотка в металевом. Вот такой шуруповертик.